Здравствуйте, ребята! Мы продолжаем читать рассказы Бьянки. И сегодня мы прочитаем рассказ, который называется «Подкидыш». Мальчишки разорили гнездо каменки, разбили яички. Из разбитых скорлупок выпали голые, слепенькие птенчики. Только одно из 6 яичек мне удалось отобрать у мальчишек целым. Я решил спасти спрятанного в нем птенчика. Но как это сделать? Кто выведет его из яйца? Кто вскормит? Я знал неподалеку гнездо другой птички, Пересмешки. Она только что отложила свое 4-е яичко. Но примет ли Пересмешка подкидыша? Яйцо каменки чисто голубое. Оно больше и совсем не похоже на яички Пересмешки. Те розовые в черную точечку. И что будет с птенцом каменки? Ведь он вот-вот должен выйти из яйца, а маленькие Пересмешки выклюнутся только еще дней через 12. Станет ли Пересмешка выкармливать подкидыша? Гнездо Пересмешки помещалось на березе так невысоко, что я мог достать его рукой. Когда я подошел к березе, Пересмешка слетела с гнезда. Она порхала по ветвям соседних деревьев и жалобно посвистывала, словно умоляла не трогать ее гнезда. Я положил голубое яичко к ее малиновым, отошел и спрятался за куст. Пересмешка долго не возвращалась к гнезду, а когда наконец подлетела, не сразу уселась в него. Видимо было, что она с недоверием разглядывает чужое голубое яйцо. Но все-таки она села в гнездо, значит, приняла чужое яйцо. Подкидыш стал приемышем. Но что будет завтра, когда маленькая каменка выглянется из яйца? Когда утром на следующий день я подошел к березе, с одной стороны гнезда торчал носик, с другой — хвост Пересмешки. Сидит. Когда она слетела, я заглянул в гнездо. Там было 4 розовых яичка, и рядом с ними голый, слепенький птенчик каменки. Я спрятался и скоро увидел, как прилетела Пересмешка с гусеничкой в клюве и сунул ее в рот маленькой каменки. Теперь я был уже точно почти уверен, что Пересмешка выкормит моего подкидыша. Прошло 6 дней. Я каждый день подходил к гнезду и каждый раз видел торчащий из гнезда клювик и хвост Пересмешки. Очень меня удивляло, как она поспевает и каменку кормить, и высиживать свои яйца. Я скорее отходил прочь, чтобы не помешать ей в этом важном деле. На 7-й день не торчали над гнездом ни клювик, ни хвост. Я подумал: все кончено, Пересмешка покинула гнездо, маленькая каменка умерла с голоду. Но нет, в гнезде лежала живая каменка. Она спала и даже не тянула вверх голову, не разевала рта, значит, была сыта. Она так выросла за эти дни, что покрывала своим тельцем чуть видные из-под нее розовые яички. Тогда я догадался, что приемыш отблагодарил свою новую мать. Теплотой своего тельца он грел ее яички, высиживал ее птенцов. Так оно и было. Пересмешка кормила приемыша, приемыш высиживал ее птенцов. Он вырос и вылетел из гнезда у меня на глазах. И как раз к этому времени выклюнулись птенчики из розовых яичек. Пересмешка принялась выкармливать своих родных птенцов и выкормила их на славу. Вот так вот. На сегодня все. До свидания, ребята.